Здравствуйте, дорогие друзья, с вами снова Настя, и я вам сегодня хотела бы показать вот мой личный дневник, это у меня уже второй личный дневник, о первом я не снимала видео потому что у меня как бы не было времени и у меня не было планшета сейчас я снимаю на планшете и так хватит болтать давайте начнем он здесь блестяшками да может плохо видно вот серединка потом здесь написано Rick I of my life он на 60 листов у меня личный дневник. Э -э -э вот, здесь написано, описание есть. Вот. Ну, камера плохая, так что... Да. Э -э и давайте же начнем. Открываем форзац у меня здесь вот такой вот. Я нарисовала свою руку. Да, это моя рука. Вот, моя рука. Вот, это моя рука. Там. Здесь палец я себе не знаю, но ну, что-то обрезала. Дальше здесь стишок. А, сейчас. Ах, крова, ах тяжелая, если нет, и Зачем мне не мне Написано нельзя. Знак стоп. Э, такая вот. Ну, потом вы видите. Здесь сердечко. Потом здесь еще сердечко, сердечко. Сердечко, сердечко. сердечко. Потом тут бабочка. Дальше идет запись. Это не секретно, вы можете читать все равно камера. Потом здесь печатки я проверяла как. Здесь водопадик из конфеток. Такая вот. Поднимаем здесь фантики от конфет. Да все уже отваливается. Да, здесь я пропустила страничку. Здесь написала два стежка. Вот. Вот. Потом мои моей секции. Здесь мы делаем это. здесь э, у меня идет такое вот письмо, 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 везде письмо. Вот здесь поднимаю, а то у нет, просто склеено. Здесь наш огромный телевизор Samsung, просто он маленький, так. Компьютер с э, клавиатурой и с мышкой, здесь закрытыми глазами я рисовала, это тоже закрытыми глазами я рисовала, что-то рисовала. Здесь э, рисуем по клеткам, вот. Здесь мой класс. Я отмечаю оценки и плюсики. Я в третьем баре, Вот, да. вот такую вот, вот девочка, Тут я пропустила. Просто цвета смешивала. Потом здесь у меня инопланетянин. Плохо видно, да. Вот. А здесь э, планы чтобы играть у меня дома, ну то есть комната там маленькая, там приходят всякие подушки и вот такие вот кошечки, чепынвинчики, не знаю. И я, да, хотя это не полностью. Сзади у меня идет, э, здесь я проверяла по типа тест. Здесь классная работа, моя мама писала, и вот здесь. Да, не плюс. 4 с плюсом и 3 с плюсом. Вот. Моя роспись. Здесь моя подружка писала классную работу. Тут. Вот тут. Вот тут она писала. Это я писала. Это я писала. И она мне поставила 10 баллов. Это она писала. И вот она написала. И получила 10 баллов. Вот. Дальше идет э, я мачку мать решала. -мать Застачи. Потом здесь больше вроде уже ничего нет. И мы сегодня с вами будем оформлять еще одну страничку в личном дневнике, которая э, посвящена, которая посвящена вашей мобилке, то есть моей мобилке. Мобилке. Значит, вам для этого понадобится простой карандаш. Это простой карандаш у меня. Ваша мобилка. Вот моя мобилка. И мы должны ее обвести. А потом уже нарисовать. Ой, извините, она включилась сама. Сейчас я выключу, да, вот так. Вот. Теперь надо нам взять мобилку и обвести. Так. Теперь убираем. И видим, что у нас... Извините. Вот здесь теперь проводим. Я рисую свою мою руку. Вы можете свою. Так, вот здесь у меня посерединке идет. Такая вот. Вот так. Вот. Потом здесь идет у меня... Вот такой полосочки вот, вот у меня такая рубрика, да. Здесь я должна вот так вот написать, какая она у меня. Пишу сам. Зонг. Зонг. Потом э, тут идет такой вот, не знаю, рация тяжелая Потом э -э -э я вот здесь рисую выступ. Так, громче и тише. Громче и тише. Вот. Тут у меня выклик, Выключатель. Выключатель. А потом вот здесь идет такая вот, знаете, кнопка «О». Потом тут идет. рисуем тут диск, потом рисуем такой ключик, надеюсь вам видно, вот, да. теперь э -э, вот тут рисуем такой вот диспетчер задач я рисую, потом тут. А? так а теперь рисую галерею вот так галерея потом вот здесь идет уже Skype. Skype. тут Play Market. так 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 Вот так Та, скайп, это, это галерея, это диспетчер, задать музыка и выключатель. Вот что у нас получилось. Потом а мы с вами рисуем трубочку. Такую вот трубочку. Так, трубочку. Потом берем да, и рисуем камеру. вот так. И вот так. Вот. У нас получилось и здесь телефон, камера. Теперь рисуем. Я рисую у меня меню. Вот такое оно. Все. Ну, мне кажется, этого достаточно для красивой мобилки. Ну, я, конечно, не гений, чтобы рисовать такие мобилки. Ну что-то все-таки вышло. Ну да, и так, пока ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока, друзья.